инструмент для лонга ставим сюда на стоп, сюда ставим там, где у нас будет 1 к 3. 1 к 3 у нас получается район 95 тысяч. Далеко это или много покажет время, но важно понимать, что 95 тысяч в принципе это относительно адекватный уровень, то есть это не какой-то там космос и так далее. Можно поставить предварительно даже на 92 тысячи до вот этого подъема. И если мы с вами посмотрим, то есть будет 1 к 2,5.